Давайте воздадим аплодисменты Иисусу. Мы благодарим Тебя, Господь Иисус, за Твое присутствие в этом зале сегодня. Мы благодарим Тебя за честь служить Тебе и знать Тебя как живого Бога, не просто как существо, не просто как кто-то, кто где-то живет там далеко, с палкой в руке. Мы благодарим Тебя, что Ты есть живой Бог. И Ты показал себя нам живым Богом. Ты ходишь с нами каждый день, и Ты сказал, я не покину вас и не оставлю вас. Хотя мы Тебя не видим физическими глазами, но мы ощущаем Тебя рядом с нами всегда. Мы духовными глазами Тебя видим каждый день, с Тобой общаемся, с Тобой разговариваем, и рады, Господи, называться Твоими детьми. Мы благодарны Тебе, Господь, что у нас есть Отец. Мы не сирота, слава Тебе, Господи, Ты есть наш Отец, земной и небесный Отец. Будь прославлен, Иисус, во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал: Аминь. Аминь. Давайте воздадим благодарение Господа еще раз. Аллилуйя. Слава живому Богу. Аминь. Вы знаете, сегодня многие празднуют Рождество по-разному. Многие празднуют Рождество с бутылкой водки. Многие празднуют Рождество с сигаретами в руках. Многие побоями. Мать бьет папу, папа бьет маму. Но вы знаете, даже если у нас это было в прошлой жизни, то мы можем сейчас достоверно и смелостью объявить и заявить, что этого уже нет у нас. И этого уже не будет. Потому что Бог дал нам совершенно иную жизнь. Новое качество. Вы знаете, основа на то, что мы были собраны сегодня, есть Бог, конечно. И Бог дал нам Его Слово. Это Библия. Библия есть книга жизни. Однажды президент Линкольн в Америке сказал: я не понимаю, как можно править страной без Библии. Или как руководить миром без Библии. Бог дал нам Библию, чтобы она была руководителем нам в жизни. Чтобы руководить и устроить свою личную жизнь, и чтобы устроить свое последующее существование здесь на земле. Что Бог говорит относительно воспитания детей? Что Бог говорит нам? Чтобы сегодня наши дети не стали ракетирами, чтобы сегодня наши дети не стали ворами, чтобы мы могли спокойно воспитывать детей сегодня и быть уверены, что через 10 лет, или через 20 лет, что они не станут хулиганами, что они не станут такими детьми, которые начнут бить матери или бросать камни отцов. Чтобы мы были уверены, что этого ребенка, кого я воспитываю, что этого ребенка, кого мне дал Бог, что он также будет обеспечить ему, он будет воспитывать его благородным и богобоязненным ребенком. Вы знаете, к сожалению, родители, это вам я говорю сегодня, слушайте внимательно. К сожалению, великое сожалению, я это не говорю, чтобы смеяться над такими родителями. Поэтому церковь Слова Веры здесь есть, чтобы восстановить разрушенные семьи, разрушенные дома. Вы знаете, что, к сожалению, есть слишком много родителей в Киеве сегодня, а не только в Киеве, и в Америке, и везде, которые скорбят. Слушайте меня. Скорбят не потому, что у них плохая жизнь, не потому, что у них нечего кушать, не потому, что у них плохая семья, но слишком много мужчин и женщин, которые скорбят, потому что их дети не выросли такими, какими они хотели бы их видеть. Слишком много мамы плачут, что дети попали в тюрьму. Слишком много мамы плачут, что дети попали в больницу. Слишком много родителей плачут, что дети ушли в рэкет. Слишком много
родители плачут, что дети стали проститутки. С иностранцами гуляют. Слишком много родителей плачут, потому что их дети взрослые не такие, какими бы они хотели их видеть. Слишком много родителей плачут, что их дети колятся наркотиками. Слишком много родителей плачут, братья и сестры, что им позорно видеть своих детей, представить своих детей перед соседами. Слишком многие люди плачут, потому что их дети сейчас стали алкоголиками. Но какое решение для этих детей, которые здесь, в этом зале? Какая гарантия, которую мы, как родители, сможем дать этим детей, которые еще маленькие сейчас, чтобы они не станут такими, которые будут огорчать родителей в будущем? Какая гарантия? Только одна гарантия, дорогие братья и сестры. Только если мы будем жить так, как Библия говорит нам жить. Гарантия только в том, если мы будем воспитывать наших детей согласно Библии. Вы слушаете меня? Только когда мы будем воспитывать наших детей согласно Священного Писания, тогда наше сердце может быть спокойно о том, что действительно Бог тоже способен охранять и управлять жизнью наших детей, когда они станут взрослыми. Библия говорит нам, что воспитывайте, направляйте детей по путям Господним, пока они маленькие, чтобы когда они станут взрослыми, они не отошли от этого пути. Но если ты пытаешься воспитывать, и когда они уже взрослые, это уже поздно. Но если Слово Божье будет в них вложено, пока маленькие, тогда это Слово не покинет их, будет направлять их. Давайте будем читать Слово Божье. В это время я попрошу людей, которые ходят в нашу церковь, которые это пережили у себя лично в жизни. Может быть, у вас были проблемы с вашими детьми. Может быть, взрослые дети или маленькие дети, когда до того, как вы пришли в церковь. Но вы пришли в церковь, и Бог принес порядок в вашу жизнь. Я попросил бы несколько родителей, но мужчины, папы, мамы, выйти вперед, как Бог помогает вам воспитывать ваших детей. Чтобы послушать просто живо для тех, которые здесь первый раз, пока я читаю из Библии. Ефесянам 6 глава Библии написано. Вы слушаете меня? Дети, я хочу говорить вам, это для вас теперь. Дети, повинуйтесь своим родителям в Господе, ибо этого требует справедливость. Дети, вы здесь? Скажите аминь. Дети, на балконе, дети, вы слышите меня? Вы понимаете, как это дядя говорит по-русски? Вы понимаете его акцент? Хорошо. Библия говорит, дети, повинуйтесь родителям. Кому нужно детям повиноваться? Дети, говорите, кому нужно повиноваться? Родителям. Да, правильно. Нужно слушать все, что говорит папа и мама. Библия говорит, не потому что они говорят, а потому что Бог говорит. Поэтому нужно послушаться. Родители, которые хотят свидетельство, выходите на сцену. И здесь написано, посчитай отца твоего и мать. Это первая заповедь с обетованием. Посчитай отца твоего и мать. Это первое обетование, заповедь с обетованием. Да будет тебе благо и будет долго летен на земле. И отцы, не раздражайте детей ваших. Родители, Библия говорит, не раздражайте детей ваших, но воспитывайте их. Братья и сестры, слушайте, как нужно воспитывать детей. Воспитывайте их в учении и наставлении Господнем. Только в учении и наставлении Бога, Бог заповедует нам воспитывать своих детей. Если мы будем воспитывать их иначе, так как Бог указывает нам воспитывать их, братья и сестры, гарантия есть для вас. Это, конечно, злая гарантия,
Но безусловная гарантия, что они отойдут от вас. Вы потеряете эти детей. Потому что Бог, который создал небо, который создал землю, который образует детей в чреве матери еще, Он знает, как нужно их поднимать, как нужно их воспитывать благородными детьми. Он сказал, воспитывайте детей. Это Божья заповедь, это Божье правило. Только по учению и наставлению Господним. Только на учении Бога. Но на Библии только можно воспитывать детей. Любые родители, либо это в Америке, либо это в Китае, либо это в Африке, то воспитывает своих детей без этого учения Господня, без Библии, без наставления с неба. Они обречены, братья, на то, чтобы потерять эти детей, которые они так любят. Многие родители, к сожалению, сегодня говорят, нам некогда ходить в церковь, нам некогда Библию читать, надо детей воспитывать. Поэтому нам некогда в церковь, детей надо воспитывать. Видите, как вы хотите воспитывать детей своими силами, своими знаниями, которые дали нам коммунисты? Нужно ходить в церковь, именно чтобы вы сначала обучали себя, воспитали себя, чтобы вам есть что сказать детям. Вы слышите меня? Поэтому это глупо очень для взрослых, которые не хотят посвятить себя Богу и ходить в церковь. Вы знаете почему? Я вам докажу. Я вам докажу. Вы слышите меня? Родители, папа и мама, слушайте меня. Вы есть, посмотрите в свою жизнь. Вы есть такой сегодня. Вы есть такие сегодня, потому что вчера вы так воспитывали себя. Или иначе говоря, то, что у вас есть сегодня, это плод того, что вы посеяли вчера. Вы слышите меня? То, что вы умеете делать сегодня, то, что у вас есть сегодня, это всего лишь плод или результат того, что вы посеяли в своей жизни вчера. Например, слушайте меня. Я говорю по-русски сегодня, но я не русский человек. Так? Но почему я говорю по-русски? Потому что 10 лет тому назад я изучал русский язык. То, что я вложил в себе, я пожинаю плод сегодня. Кто говорит по-английски, или кто... Идите сюда, сестра. Кем вы работаете? Юрист. Юрист? Почему она юрист, работает юристкой сегодня? Потому что когда-то она училась, наверное, в университете. Вы понимаете? Она заняла время и вложила себе в какое-то занятие, определенное время. Теперь она жнет плода те труда, те энергии, те время, которое она вкладывала в то, чтобы воспитывать себя это. Братья и сестры, слушайте меня. Таким же образом, то, что кем станет ваш ребенок, через 10 лет, через 20 лет, будет плод и результат того, что вы сегодня посеете в них. Если вы сегодня будете посеять в них Слово Божье, приводите в Библию, в церковь, они вырастят богобоязненными детьми через 20, через 15 лет. Я воспитывался в христианской, не очень христианской, они только религиозные. Но каждое воскресенье меня возили в церковь. Каждую среду меня возили в церковь. Я не понимал. С детства, маленького детства, сказали в церковь обязательно. Это стало традицией в нашей семье. Хотя мои родители так себя верующие, но они постоянно меня возили. Я не понимал почему. Но когда я рос, наступает в жизни любого ребенка кризис. Подростковый кризис. Вы слышите меня? Подростковый кризис наступит в жизни ваших детей. Куда они обратиться в это время? Что они будут делать в это время? Будут зависимы от того, что вы вложите в них сейчас. Вы знаете, я не знаю вас. Через 20 лет, наверное, я вас больше не увижу. Но я умоляю вас, чтобы вы могли иметь благородные детей на будущее. Слушайте меня внимательно.
Meia vоспитывали читать Библию. И выучивать слова из Библии наизусть. Меня воспитали ходить в церковь. И когда мой подростковый кризис наступил, я начал гулять, я поступал в колледж, там я нашел других детей, которые не воспитывали таким образом. Они начали меня приглашать в дискотеку, по ночным клубам, и я начал с ними ходить. Но у меня был страх внутри, нельзя. Библия говорит так. Но я все-таки пошел с ними. Но я там не мог выдержать долго. Потому что Слово Божье, которое родители уже вложили в меня, всегда приходит на ум, что бойся Бога. И я убежал оттуда, и Бог меня спас. Потому что родители вложили что-то во мне, когда я еще был маленький. Вы поняли как? Поэтому, если вы первый раз у нас в церкви, из взрослых детей, я помолюсь за вас. Мы будем молиться за вас, и мы хотим приглашать вас, чтобы вы постоянно, хотя бы каждое воскресенье, приходили в церковь со своими детьми. Дайте им пример, пока они маленькие. И они вырастут, и не отойдут от этого примера. Вы хотите свидетельствовать? Пожалуйста. В феврале месяце я пришла в эту церковь, и вот сидит мой ребенок впереди. Он был очень непослушным мальчиком, и я не знала, что с ним делать. Я понимала, что я должна его любить как мама, я старалась за ним ухаживать, покушай, то сделай. И я не видела ни послушания, никакой гармонии в семье. Но постепенно, когда Слово Божье проникало в меня, чем больше я познавала Библию, как воспитывать своего ребенка, приходил мир и покой в моей семье. Теперь я просто не могу рано радоваться. И кроме того, кроме послушания, то, что подарил мне Бог в моем ребенке, сейчас Он открывает в нем такие дары, которые я просто не могу нарадоваться. То есть я вижу в нем то, что я не могла бы сама вложить. То, что вкладывает Бог, это чудесно. И когда я позавчера вошла в комнату и увидела, чем он занимается, я увидела, что он расставляет цветы, и насколько он это делал прекрасно, и насколько он расставил это все, что я подумала, что это самый лучший дизайнер, наверное, в стране. Я верю, что он таким будет. Так что ходите в эту церковь, слушайте Слово Божье. И Бог, именно Бог, Он изменит вашу семью и ваших детей. А вы возите вашего ребенка на детское служение? Да, я постоянно его вожу каждое воскресенье, и для меня это закон. Я никогда не пропускаю ни под каким предлогом и никому не разрешаю из родственников и из знакомых это делать. А что это дает, детское служение? Детское служение дает очень много. Во-первых, он познает там Слово. Во-вторых, он общается с детьми, с Божьими детьми и учится от них. Он учит их, они учат его. И он стал общительным, вы видели на сцене, он читал стишок, чего раньше у него не было. И, у меня нет слов для выражения, потому что за этот год, это будет февраль месяц, это чудо произошло. А когда вы отдаете ребенка на детское служение, вы в это время где вы находитесь? В это время я нахожусь на проповеди, я тоже, Бог меня изменяет через эти проповеди, пастыря Сандея и других проповедников, которые приезжают к нам. И получая там на проповедях, я иду домой, обязательно ему рассказываю. То есть то, что он может понять в его 6 лет, я ему обязательно это рассказываю, чтобы это слово и в него входило, чтобы он был со мной един в этом. То есть вы даете ребенка напротив детское служение? В школу в детское служение я отдаю, и в это время я иду на проповедь. Вы здесь находитесь в зале? Да, я здесь нахожусь в зале. Спасибо вам большое. Я хочу сказать вам, что пока мы в зале сейчас, слушайте, пожалуйста, внимательно. Бог не говорит сейчас, Бог не говорит, что есть женщина здесь, у кого есть проблема с грудью. У вас проблема в груди и левый грудь. Бог здесь, чтобы исцелить вас. Если вы здесь, неважно, где вы сидите, на балконе или опухоль в груди, и вы не можете, вы воспитываете ребенка, вы не можете кормить ребенком этой груди, потому что у вас там боли постоянно. Если вы, это вы, Бог хочет исцелить вас, положите, пожалуйста, руку на грудь. Сейчас во имя Иисуса я запрещаю всякую болезнь, всякие опухоли в груди, я повелеваю уйти вон, и чтобы здравие и здоровье Божье пришло к вам.
будьте здоровыми во имя Иисуса. Есть другой человек, у кого тоже болит грудь. Тоже, но правый грудь, но у вас не опухоль. А когда вы делаете какую-то работу, вы поднимаете руку, вы чувствуете боль, как будто идет с плечо на грудь. И тянет вас. Боль такая страшная. Это идет как будто сверху на ваш грудь и тянет вас, и у вас болит. И это тоже мешает вам как женщина. Если это вы положите тоже руку на грудь. Вообще, все, у кого болит грудь, положите руку, я хочу помолиться за вас. Вы увидите, что через неделю у вас эта болезнь уже не будет. У некоторых из вас сегодня тут же прекратится. Во имя Иисуса я запрещаю всякие болезни в груди у женщин здесь в этом зале и у мужчин. Во имя Иисуса Христа я посылаю Божье здоровье, Божье исцеление. Будьте укреплены силой Божьей и будьте освобождены, будьте здоровыми во имя Иисуса Христа. Аминь. Слава Господу. А также я хочу помолиться за женщины. Есть также женщины в этом зале, у кого женские болезни. И у одной из них, у одной женщины, особенно сейчас вам сказали, что вам предстоит операция по-женски. Но слушайте меня, пожалуйста, внимательно. Предстоит вам операция по-женски. Я говорю как пророк Божий здесь, что эта операция отменится через 2 недели. Слушайте, через 2 недели пойдите к врачу, и врач скажет вам, что операция не понадобится. И спросит у вас, где вы были. Вы скажете, что вы были в церкви Слова Веры. Если это у вас по-женски что-то болит, пожалуйста, положите руку туда. Мы помолимся за вас. Будьте любезны, на себе положите руку. Во имя Иисуса Христа я запрещаю всякие женские болезни, которые представлены в этом зале. Я повелеваю вас уйти вон во имя Иисуса. Господь Иисус, прикоснись к твоим детям. Оздорови их, укрепляй их тело, чтобы свидетельство о своих чудесах явило всем человекам. Я благодарю тебя, Господь, что ты исцеляешь этих людей, что оздоровляешь их, и они придут сюда свидетельствовать о твоем чуде в их жизни. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал Аминь. Давайте послушаем дальше свидетельство, что Бог делает для вас. И именно в вашей семье после того, как вы пришли к Богу с вашими детьми. В моей семье, когда я пришла более 2 лет назад в церковь, я со своей дочерью. Моей дочери сейчас 28 лет. Я пришла, и Господь изменил, Он буквально коренным образом изменил мою жизнь. В первую очередь, изменил мою жизнь. Я пошла учиться в библейскую школу. Через некоторое время моя внучка с моей невесткой пришли в эту церковь. Потом пришел мой сын. Моя дочь покаялась со мной в одно время, но был момент, и она ушла из церкви. Пришел опять-таки момент Божий, когда она осознала, что без Господа на сегодняшний день прожить невозможно. Она вернулась. И вот они сидят здесь, пусть они встанут. Сидит невестка, сидит дочка, сидит 3 мои внучки здесь. Они здоровые. Моей самой маленькой внучке 10 месяцев. Она с 2 недель в этой церкви. Аллилуйя, Господь. Просто я благодарю Господа за то, что Он меняет этих детей. Он меняет как взрослых детей, так и моих внучек. Он дает им такое желание молиться за других людей. Он дает им такое желание каждый день молиться за церковь, за пастыря. Вы знаете, что самая чистая вера – это у детей. И Господь слышит их. И я благодарю Господа за это. Потому что я верю и знаю, что только Слово Божье может направить в этот мир правильными путями хождения этих детей. И я благодарю Господа. И я призываю вас, родители, во имя Иисуса Христа, пересмотрите свое отношение и приводите своих детей. Они научатся, они изменятся через Слово, через отношение любви Божьей, которое Господь дает в сердца тех, кто принял Его. Приводите своих детей. У нас те люди, которые призваны на детском служении быть, они ведомы Божьей любовью. И они несут эту любовь каждый день, каждый час, каждую минуту. И вкладывают это зерно в наших детей. Приводите, пожалуйста, их. Будьте благословенны. Извините, вы знаете, мы в Божьем присутствии. Всякий раз, когда мы в зале, все вместе собраны, мы перед Богом. Послушайте, Бог сейчас хочет исцелять
те из вас, у кого поясница болеет. Поясница болеет у некоторых людей, и особенно, послушайте, у одной женщины здесь в зале есть двиг кости, которые бедровый кость. Здесь с левой стороны у вас двиг произошло, и вы не можете ходить, и у вас вы ходите как бы так. Но положите, пожалуйста, руку на поясницу и на бедро. Бог хочет исцелить вас и поправлять ваше бедро, чтобы вы начали ходить нормально. Во имя Иисуса Христа я молюсь за этих людей, Господь, у кого проблемы с поясницей и с бедром. Я повелеваю, чтобы все кости сдвинулись на место. Во имя Иисуса, Господь Иисус, сам прикоснись к ним. А также я молюсь за этого человека, у кого плечо, правое плечо болит. Именем Иисуса Христа я запрещаю эту болезнь и повелеваю, чтобы Божье исцеление пришло в это плечо. Слава тебе, Господь, что ты прикасаешься к нему и исцеляешь и поправляешь эту руку. Именем Иисуса. Аминь. Здравствуйте, дорогие. Я хочу больше свидетельствовать, наверное, не как родитель, я просто хочу свидетельствовать, как в прошлом позор своего отца. И, может, даже для тех, которые в сердце своем говорят, что мы сами сможем воспитать своих детей. Я постараюсь коротко. Мой отец, он сам милиционер, а мать моя, она работала на таможне. И это семья служащих. И отец с самого детства нас воспитывал строго. И вы знаете, в детстве мы с братом, у меня еще есть родной брат, мы дома были такие, знаете, пай-дети, которые относились: да, хорошо, папа, да, хорошо, мама. Но когда мы выходили на улицу, что-то с нами случалось. Мы начинали курить, мы начинали гулять, мы начинали там с братом лупить, там соседей и такие. На улице мы были плохие, но дома мы были очень хорошие. И вы знаете, этого мало. Потом, когда мы начали расти, я начал заниматься спортом. Когда я знал, что отец сильный, и он может меня отлупить, я был перед ним: ой, папочка, извини. Но когда я становился сильнее, вы знаете, у меня прошел страх. Я перестал бояться своего отца. И вы знаете, пришло до такого, что мой отец начал бояться меня. Он боялся, чтобы зайти в нашу комнату. Но мало того, мы еще с братом потом как-то, я не знаю сам, как начали заниматься наркотиком. Мы оба начали колоться. И дошло до такого, что я и мой брат 6 лет кололись, на системе сидели. И не то, что отец, даже мать боялась зайти в нашу комнату, потому что там всегда собиралась куча наркоманов, там уже висели черепа на стенах, играла дикая музыка, кололись, курили, постоянно так. И родители просто-напросто плакали, как говорил наш пастырь Сендей. Мой отец просто уже желал, чтобы мы пошли скорее в могилу. Он даже так говорил: если бы вы умерли, я бы один раз переплакал, говорит, и все, я бы потом успокоился. Но потом пришло такое время, когда мы увидели передачу по телевизору, где свидетельствовали наркоманы. И мы пришли в эту церковь, и вы знаете, Бог пришел в нашу жизнь, Бог пришел в нашу семью. И сейчас мы с братом уже не колемся, мы посещаем эту церковь уже 2 года. Слава Иисусу. И вы знаете, в нашей семье сейчас любовь и мир. И я недавно разговаривал со своим отцом, и он мне говорил: ты знаешь, говорит, я всю жизнь хотел тебя воспитать и сделать вас такими, какими вы сейчас есть, говорит. Но я одного не знал и не учел, что это делает Бог. Будьте благословлены. Да. Вы знаете, слишком много людей полагают на себе. О, если бы человек знал, братья, если бы только люди поняли, что они беспомощны перед злом, вы не сможете бороться с дьяволом. Вы слушаете меня? Никто не может сражаться с дьяволом. Вы не полагайте на себя, не полагайте на свое усилие. Почему бы не тратить один день, 7 дней есть неделю? 6 дней Бог дает нам работать. Почему 7-й день не посвятить Ему, чтобы Он мог тоже посвятить вашим детям и вам тоже свое время? Видите, папа милиционер, мама таможенный служащий. Вроде бы такой дисциплинированный служащий семья. Папа берет их в рука, но без невидимой руки Божьей с неба. Без сверхъестественное правление и контролем. Человек может оказаться беспомощным. И часто она так бывает.
Поэтому родители, вы знаете, когда эти люди все, которые уже пришли к Богу сейчас, видели нас по телевизору, наверное, у них тоже были сомнения какие-то. Наверное, они сказали, пойдем, не пойдем, попробуем. Но решили все-таки попробовать. И сейчас они радуются то, что они решили тогда служить и ходить за Богом. Дорогие мои, я вас не знаю, я ничего не возьму от вас, но ради вас, ради будущего Украины, потому что дети – это будущее страны. Почему не перепоручить свою жизнь Богу? Вы ничего не потеряете от этого. Некоторые из вас по воскресеньям, по выходным, вы гуляете с собакой по паркам или на даче работаете. Но почему не посвятить это время своим детям, чтобы вместе с ними служить Богу? Есть кто-то другой, кого Бог уже исцелил в зале, у вас поджелудочный болит. Поджелудочный с левой стороны желудка. Будьте любезны, положите руку, Божья сила сходит на вас, и Он исцеляет вас прямо сейчас. Человек, у кого бедро, сдвиг кости, я вам сказал, положите руку. Пожалуйста, Бог мне говорит, вы не положили руку, положите руку, вот так. И я молюсь за вас, Бог исцеляет вас. Господь, я благодарю Тебя, что Ты исцеляешь этих людей. И у кого болит руку, у кого болит руки, у кого болит поджелудочное, у кого болит бедро, Ты укрепляешь их и исцеляешь их полностью. Слава Тебе, Господь. Расскажите нам, как вас зовут, во-первых? Мария. Микрофон, говорите. Дорогие братья и сестры, я пришла в эту церковь совсем недавно. Первый раз пришла просто посмотреть. Когда это было? Это было 1 декабря. Месяц. Месяц назад. Теперь со мной пришла внучка. Она сейчас на детское служение ходит. Сын пришел, покаялся. Вы Дочка сказали, придет. что вы пришли посмотреть. Что вы думали вообще о нас? Будьте откровенны. Откровенно скажу, первый раз я подумала, куда-то я попала, извините, что-то неправильно. Неправильно поймете. А совершенно второй раз, когда я пришла, конечно, почувствовала, что именно это мой дом, и я правильно пришла, и мои дети придут, внучка пришла, брат мой пришел с женой, с детьми, 2 племянницы с детьми здесь. Вот. Слава Богу, я... За месяц. Я исцелилась, у меня был тройничный нерв застужен. Это все, конечно, уже прошло. Камни в почках у меня были, растворились, я это видела. Вышли. Серьезно? Да. Как растворились песком, выходили с меня камни. Поджелудочная перестала болеть, у меня желчного нет, изжога перестала печь. Слава Тебе, вот Господь. это все то, что я получила от Господа за месяц. За месяц. За месяц. Внучка моя во 2 классе занимается 1 четверть, в нее были все 4, 1 5. Уже эту четверть, в нее только 1 4, все 5. И благодарю Господа Бога, что привел меня сюда. Благодарю нашего пастора Сандея за Слово Божие, которое он нам дает. Через Духа Святого вселяет в нас веру в Господа Бога. Благодарю. Слава вас Богу. всех благодарю. Мы очень рады за вас. Пускай Бог благословляет вас обильно. Пожалуйста. Значит, я пришла свидетельствовать о том, что Бог делал в моей жизни с моим ребенком. Я была тоже сильно молодая мама, и очень мне хотелось иметь воспитанного и хорошего ребенка. Я перечитала кучу литературы по поводу воспитания. И как он подрастал, я понимала, что я совершенно не знаю, что с ним делать. Я пыталась делать все, что там написано, но он почему-то не слушался все равно. Чем больше не слушался, тем я больше расстраивалась. Вот когда я пришла уже к Богу и познакомилась с Иисусом, Иисус начал меня учить. Он мне начал говорить, что прежде всего, любишь ли ты Его? Ты об этом подумала? Я подумала, да, действительно, наверное, я Его не настолько люблю, раз я на Него могу сердиться, могу обижаться. И Он научил меня потихонечку, Иисус, любить своего ребенка. И я поняла, что это главное. Просто любить своего ребенка. Когда его любишь, то не можешь на него не обидеться, не рассердиться. Ничего, это чудное создание. Это помог мне
понять мой Как Господь. зовут сестра? Как Меня? вас зовут? Да. Меня Оля. Оля. Но, Оля, согласись, что никакой родитель или мама, папа не скажет, что он не любит ребенка. Возможно, просто вышла и забыла все, что хотела сказать. Дело такое. Дело в том, что... Сейчас попытаюсь вспомнить. Как ты поняла, что надо любить ребенка по-другому? Дело в том, что я поняла, что дети – это наше лицо. И то, что мы в них посеяли, то мы и пожали. И, в принципе, то, что я поняла, что я должна начать с себя, и если я в него сею любовь и доброе отношение, то я вижу это потом от него. То есть, чем я больше на него кричала, тем я видела, что он совершенно перестает меня слышать вообще. Вот. И когда я начала к нему относиться с любовью, с терпением, я заметила это в ответ. И поняла, что такое сеять в него любовь. Но это невозможно понять, не имея в себе Бога. Просто невозможно. И я благодарна Иисусу действительно, потому что Он учит очень нежно и ненавязчиво, и постепенно. И Он мне еще одну вещь открыл, что ты семья, и твой ребенок, и ты вы вместе. Аминь. И почему же ты гребешь одним веслом? Если ты гребешь одним веслом, куда твоя лодка приплывет? Тогда он мне показал, вот твой сын, он твоя помощь, гребите двумя веслами, тогда вы приплывете туда, куда вы плыли. Это было очень интересно. Аллилуйя. Я благодарна Богу и счастлива, что я вас здесь всех вижу. Действительно, здесь много детей. А дети – это нежные создания, им не надо что-то доказывать много. Они принимают все действительно верой. И это чудно, потому что они научат скорее вас любить быстрее, чем вы их. Это очень И ты интересно. возишь своего ребенка на детское служение? Ну, у меня немножко мальчик буйноватый, очень подвижный. На детском служении он так вспотевает, что я потом не знаю, как его вести домой. А ты сама ходишь, да? Да, мы вместе ходим на взрослое. Но я не могу сказать, что он хуже понимает, чем я. Иногда мне больше открывает. Иногда я поражаюсь просто, откуда в ребенке вы не думаете, что ваши дети маленькие ничего не понимают. Напрасно вы так думаете. Он, сестра меня поймет, которая свидетельствовала здесь. Она рассказывает своему ребенку то, что она слышала на взрослом служении. И дети, как ни странно, понимают. То есть это уникально. Ребенок может быть умнее взрослого человека, который в миру. Он иногда дедушке такие вещи говорит, что дедушке нечего просто сказать. То есть он действительно получает мудрость от Бога. Это выше мудрости человеческой. Поэтому маленький ребенок может быть мудрее взрослого. И слава Богу, действительно слава Богу. Мой ребенок сейчас мой лучший друг, мой прекрасный друг. Мне не скучно с ним, хотя мне раньше было скучно с ним. Сейчас мне вообще не скучно с ним, он чудное дитё у меня. Я благодарна Богу, что он мне помог просто это увидеть. То, какой подарок он мне сделал, лицо моего ребенка. И я благодарю еще раз. Сколько лет ребенку? 9. 9 лет. Аллилуйя. Здравствуйте, братья и сестры. Я хочу засвидетельствовать о чудесном исцелении нашего ребенка. В 7 своих лет она имела вот такую вот карточку медицинскую и кучу болезней. Самая большая то, что было, это у нее язва желудка. В детском саду она отравилась, и все это начало развиваться. А с возрастом оно все усугублялось и усугублялось. И в 7 лет своих скорая помощь у нас уже дежурила под парадным. Мы боялись оставаться на ночь. Я уже дома боялась оставаться без мужа, потому что эти приступы, которые начинались, я не знала, что делать. И вот мы пришли в церковь. Прошло 3 года. За это время она ни разу не болела. То чудесное исцеление, которое дал Господь, вот она. Она танцует и прославляет Бога. Аллилуйя! Не похожа на ребенка, который болит постоянно. Да, мы сами удивились этому, когда нас отправили на обследование в гастроцентр, потому что мы должны были каждые полгода ложиться на обследование обязательно. И когда нас доктор встретила через 7 месяцев, мы не посещали уже эту поликлинику, она сказала: вы что, вы загубите своего ребенка, немедленно на обследование. И когда мы прошли это обследование,
Ну, я переживала, конечно, сидела там внизу. Вышел доктор и сказал, если бы не вот эта ваша карточка, я бы никогда в жизни не сказал, что у него была язва желудка. Да. Это то, что вот свидетельство живое стоит перед вами. Это то чудо, которое Вот это да. Господь делает для нас. Да. И мы к этому никогда не привыкнем, конечно. Да, вот это да, конечно. Ты что? А те благословения, которые она получала, она закончила школу свой третий класс с грамотой. Ты что? Да? Да. Вот так вот. Ни Дайте разу Богу не болела. славу. Аллилуйя. Аллилуйя. И сейчас она прославляет и славит Господа и служит, как может, своими силами маленькими. Аминь. Ты что? Это, конечно,